Вот так вот трещит панель на Hyundai i40. Вот это верхней части под лобовым. Вот снял панель. Вот она трещала вся. Но непонятно, здесь вроде все крепко стоит. А, вот. Слышишь? А, вот она. Вот это тоже может быть. Ты сейчас клипнешь. Под нее, походу, по-любому под нее надо будет что-то подкладывать. Короче, вот это все, вот эта вот часть, все вот так вот трещало. Надо будет панель снутри тоже проклеивать. А так, в принципе, здесь все нормально. Вот так вот выглядит Hyundai i40 без торпеды. Спустя 2 дня ничего не трещит. Все проклеил, все сделал. Вот предыдущее видео все трещало, а сейчас идеальная тишина. Проехался везде, все нормально. Все отлично. Руки по локоть золотые. Короче, ребят, только один момент здесь. Разбирать панель и все проклеивать. Желательно тщательно. С панели, сам панель проклеивать. И еще плюс под лобовым все там. Вот фотки я скину, все увидите, посмотрите. Так что вот так, избавился от всего этого я. И очень радостный. Езжу, кайфую. Ездим, кайфуем, да. Вот так вот.